обычной московской семье. Под ваши аплодисменты. Сереж, А? я так рада, что ты наконец-таки можешь спокойно спать дома. Ой, я-то как рад, а? В своей кроватке-то получше, чем на больничной койке. Слушай, сильно болит. Немножечко, ну что там, перегородка в носу, заживет быстро. Спасибо тебе большое, что ты согласился на эту операцию, Сереж. Че, сильно храпел, да? Храпело — это какое-то другое слово, Сережа. Ты издавал такой звук, как будто бы товарняк с металлической посудой мимо нашей спальни проезжает. Как будто бы лавина на духовой оркестр упала. Как будто бы медведь рычит и срет одновременно, Сережа. Я понял. В микрофон, Сережа. Я понял. Сереж, я высыпалась только когда ты спал в гостиной. А я у матери влюблено, Сережа. Ну понял я, Наташ, понял. Я громко храпел. Громко ты икаешь, Сережа. Храпел ты адски. У нас соседи глухонемые приходили, жаловались на вибрации, Сережа. Ой, я смотрю, женского стендапа насмотрелась, прям пропесочила меня. Пропесочила. Все, больше храпеть не буду, ложись спать, сама убедишься. Хорошо. Да. Ой, слава Николаю Угоднику, чудотворцу, что тебя сбила машина сенатора, а не какой-нибудь там каршеринг. Так бы тебе бесплатно хрен бы нос починили, Сережа. Да уж, мы с тобой везунчики. Вот завтра, если собеседование пройду в море пива, тогда мы вообще заживем. Сережа, кого брать, как не тебя, а? Скажи мне. Ладно, давай уже засыпай. Давай, Утро засыпать. вечером мудренее, утром поговорим. Ой, Ты будешь выспавшаяся, добрая. Мешки из-под глаз уйдут на бедра. Я тоже там мужской стендап смотрел, пропесочил тебя. Ладно, все, спокойной ночи. Спокойной Спокойной ночи, любимый. Ой, завтра тяжелый день, я сплю. Все, Ой. пока. Сережа, А? Сереж, ты что, чайник поставил, что ли? Нет. Сереж, я просто какой-то сейчас свист слышала. А я не слышал, потому что я спал. И с твоего позволения я продолжил. Тяжелый день завтра. Ну, Наташа, а? Ладно, давай всё, спать. Целую. всё. Завтра Спокойной собеседование ночи. у меня тяжелое, да. Давай, спокойной ночи, Сережа. Опять, Сережа! А? Что? Опять свист, Сережа. Откуда? Из тебя, Сережа, свист. Ну, не храп. Не храп. Ну и все, какие претензии? Наташ, давай спать, пожалуйста, на собеседовании. Ну, Ладно, все, спокойной ночи. надо быть выспавшимся. Сережа, меня посадят! За что? За убийство посадят! Кого? Тебя, Сережа! Я тебя убить хочу! Я не могу больше убить хочу! Это ужас, это адский свист, Сережа, какой-то. Это хуже, чем было. Я уже скучаю по храпу, Сережа. Сережа, такое ощущение, что тебе вместо перегородки туда свисток захреначили, блин. Наташ, ты давай свой свисток захлопни, а то я захреначу его. Я тебе говорю, я спать хочу. Ладно, все, давай спать. Давай так, давай, ты первая засыпай, а я за тобой. Я вот увижу, что ты заснула, и я сразу за тобой в эту страну. Давай, попробуем. Стриндляндию, давай. Ну-ка, давай спать. Давай спать, все, давай, спи. давай спать, Спи, любимая. Сереж, ты что, спишь, что ли? Да. Что-то меня жестко рубит, не могу прям. Фу. Сереж, ты что, спал с открытыми глазами, что ли? Ну а что такого? Я когда охранником в пятерочке работал, я и научился. Все, может, я неудобно лег. Так, подвинься, я... Ой, как мне удобно. Все, сейчас удобно тебе? Ой, Всё Наташ, мне сейчас очень все, Всё, я давай, сплю, давай, Наташ. пожалуйста, поспим, я уже не могу Всё, больше. я уже Всё. сплю. Все. Сережа.
Наташ, и ты давно этим занимаешься? Чем? В меня пальцы засовываешь. Ты меня так к собеседованию готовишь? Сережа, к черту твое собеседование. Я нашла нам работу. Нам? Да? В оркестре Бутмана. Тебе ничего не нужно будет делать, просто спи, я все сделаю за тебя. Круто! Все, Сережа, давай засыпай, а я немножко поимпровизирую. Давай. Наташа! Наташа, я понял! Что? К черту Бутмана! Мы с тобой с этим номером выступим на Евровидении! Так на Евровидении едет Манижа. А при чем здесь Манижа? Мы же литовцы! Точно! Спасибо большое! 1994 год. Трудное время для страны. Лучшее время в их жизни. Жаль, что мы не можем жить все вместе. Почему? Наварим бабла, купим дом. Рванем в Сочи. Ну что, тогда решено? Купим на дом? Купим на дом. В новом сезоне «Мир, дружба, жвачка». Че, бочка? Спиртяга, прикинь? Если это все разбодяжно продадим, мы станем миллионерами, пацаны. Здесь 50 тысяч. Уе. Welcome to параде с нами. Она тебе изменяет. Толстой, Достоевский. А надо было меня на бокс отправлять. Был бы я сейчас рыжим, тупым барыгой. У 10-летнего мальчика от твоей сивухи чуть сердце не остановилось. Всем, кто вырос в 90-е. Вы что творите, черти? Ваш брат признан погибшим. Прошу. Так что он не умер. Это кто? «Мир, дружба, жвачка 2». 24 мая в 9 вечера на ТНТ.